Мы отказались от теплых полов матами. Почему? Они показали, что они не очень энергоэффективны, потому что пока прогреется плитка, пока прогреется плиточный клей, уже и вечер наступит. Поэтому мы стали использовать кабельные теплые полы. В чем плюс? По цене, немного дороже, понятное дело, чем теплые полы матами, но что нравится, то, что они очень быстро нагреваются, прям моментально, и их очень еще хорошо использовать на балконе. Неважно, вот утеплен у вас он или нет. Поэтому вот модернизируем нашу работу.